Привет. На днях вспомнилась одна история. Обратилась женщина уже в возрасте. То есть, практически она не разговаривала, еле-еле сказала «здравствуйте». Я понял, что там внутри очень большая боль. И начал работать с телом довольно-таки мягко. И весь сеанс она просто молча плакала. И я не задал ей ни одного вопроса. Вообще ни единого. Просто был максимально такой мягкий сеанс, без разговоров. Просто работа с телом, и немножко с энергиями. В конце она улыбнулась, просто поклонилась и ушла. То есть работа была проделана в полной тишине практически. Конечно, когда такая сильная боль внутри, там не до разговоров. Я примерно понял, в чем причина, хотя она ничего не сказала. Если у вас тоже есть такая очень сильная внутренняя боль, что даже невозможно говорить, с этим тоже можно работать. То есть в такие моменты я работаю довольно-таки мягко, но эффективно. Вот так бывают и такие моменты. Пока.